Естественно, естественно, это будет делать ну, директор имени своих предприятий. Для этого вы здесь и есть. Но почему вы до сих пор никому директору не доложили? Вы знаете, я например, а как, вы знаете, я, за 11 лет да, не знаю, куда подавать. Значит, доложили директора. Я не знаю, где находится а ваше да. такси. А где находится главное управление уже столько лет? Не, ну, дивите, Знают я знаю все. Я Те, понимаю. Кто... Остановитесь, пожалуйста. Остановитесь. Вы... Я вас не да. перебью. Остановитесь. Знают все. И есть пять или шесть. Те, кто хотят, и чего-то бьются, и куда-то пишут, и чего-то с нами пытаются общаться. А есть 20, которые появились сегодня, и кто-то из них слушает для того, чтобы включиться в работу, а кто-то рассказывает, что вы меня не нашли. Да я не знаю, где вы, и не должен знать. А сегодня это вам нужно, мы идем навстречу, вы меня же обвиняете в том, что мы что-то не так делаем. Я еще раз вам говорю, я не буду а ехать в... за каждой фирмой, 70 не... или 8. Еще не пришел, шукаши, желания... не проводят и работу, пока все таксисты не Андрей Сергеевич, если кто-то говорит один, то говорит один, базар прекратите. Еще раз повторяю: если у вас есть желание работать, работайте, приходите, давайте документы, давайте их не на словах, а в письменной форме, чтобы они никуда не пропали, чтобы они зарегистрировали, чтобы после этого не было разговоров, что я от... кто-то рассказал, никто не сказал, все здесь. Все как есть, но так и есть. Я, вы меня а, поняли, я что? Теперь закон, он на сайте официально, Мининфраструктура. Те, кто с ним еще не ознакомился, будь, пожалуйста, если вас уже настолько волнует это все, как вы расскажете, ознакомьтесь. Мы прекрасно понимаем, что сегодня мы не получим но те предложения. Скажите, сколько вам надо? 3-5 дней. У нас нет много времени, мы не можем вам дать месяц. Закон висит не вчера. Те, кого это интересовало, могли его давно изучить и посмотреть. Ознакомливайтесь а с законом. Я говорю, ну давайте, давайте отдайте, что я к чему вы, это мы. говорю? Сейчас я договорю, и вы скажете. Понедельник день тяжелый, как известно, Ну вторник а там не берем. Нет, давайте просто. в следующую нет. среду в то же самое время. Мы соберемся в то, что сейчас, чтобы уже это было. Но я прошу вас, чтобы не было ощущения, если я это написал, это обязан быть включен. За под каждое слово изменение к закону должно быть написано потому, что, ну как, по ревняю, это таблица, и эффект, ну, из-за того, из того, что это проект, конечно. Из-за того, что обосновано и грамотно. Потому что если это просто, а вот я так хочу, ну, извиняюсь, так не работает ни государство, ни город, ни на самом деле ни одна фирма я так хочу не работает, потому что есть какие-то правила, нормы, рынка и так далее. Мы сейчас говорим о глобальной вещи. И мы говорим о том, что... Нас готовы услышать в рамках разумного. Дальше, как только закон выйдет, мы параллельно и на это, мы уже будем обсуждать, это уже не будет касаться Министерства инфраструктуры. Это будет касаться исключительно киевских компаний, просто города Киева. Как нам жить дальше? В какой форме мы пойдем? Какими этапами мы пойдем? За сколько лет мы должны к чему-то прийти? За три, за пять, за десять. Опять же, почитайте закон, там многое написано, на многие ваши вопросы есть ответы чтобы это было не огульное обвинение всех вокруг, министерства, что он не так делает. Я могу сказать, что за тот период, который вот сейчас это сделал, это ну, впервые, наверное, в министерстве была проведена такая работа. Я вам готов Я говорю это абсолютно искренне. Мы в прошлый раз вспоминали, как мы воевали с господином Кубиком 10 лет назад. Я со стороны людей, которые пытались какой-то закон провести, он тогда защищал рынок, который был в том варианте, в котором был. И нормально абсолютно. И сегодня мы сидим за одним столом. И после тех действий, ну я воевали в кавычках, естественно. Я понимаю, здесь то же самое, поверьте в вот сидят Теперь у меня есть просьба, еще раз возвращаюсь, потому что я четко понимаю, что мы сегодня для того, чтобы не было, что кто-то принес, кто-то не принес, вы все время не Я сейчас, Валентин Петрович, пожалуйста, принесите бумагу, ручки всех, кто без бумаг ну и так далее пожалуй мы в группу может войти участник рынка участник рынка это официальное лицо частный предприниматель общественная, общественная организация, организация ну служба некая но это фирма все равно какая-то ну, а больше меньше частный перевозчик и так как мы договорились да, мы сегодня да, это все мы собрали Сюда врачи, но мы к среде вот. мы уже да. с вами по списку прямо прошлись если а что нам Могут войти туда все желающие. Правильно я понимаю? Войти туда могут выйти, да, все желающие. Разумеет. Ну то есть вы, я поняла, системы. что зам, и зам, вот... человек Слушай, уже вот... Разумеется, 10-20 человек можно если, 30... если вы делегировали полномочия от я все это без разницы. Зачем мы будем делать на такой талмуд? Да. или нет? Вот, допустим, мы решили, что это будет два. Вы от а, фирмы хотите 20 человек прислать? Нет, от фирмы не хочу. Зачем? Мне достаточно но. одного. Я что же считаю? Вы же понимаете, почему нет, есть общественная организация? Где-то за... люди объединяются, 5-7 служб. Я вам вас я вам вам да, Нет да. проблем, но если мы хотим что-то сделать, я, я задаю один звонок. Звонок. Мы, мы хотим что-то сделать. сделать если мы хотим что-то сделать, у нас будет 300 или 400 человек, мы ничего не сделаем. Это я точно знаю. Вы понимаете, законопроект принимает мир инфраструктуры, ребята. А Власть инициировала киевским перевозчикам, нет, ребята. Да Дайте предложение, пока не поздно. Андрей Сергеевич, Андрей это же да. тут да. дело. Хотите чтобы мой совет? Людям, да. Вы, многие из вас, друг с другом очень близко общаетесь. Да, конечно. Многие приходится, из вас. Ну, и приходится, кто-то дружит по-хорошему, кто-то там и не сильно конкурирует, потому что кто-то на левом берегу, кто-то направо, правом и так далее. Шла совет хотите, чтобы был Договоритесь по 3, 5, 7, 10 компаний. Выделите одного человека. Юриста, в конце концов. Хотите совета? Правильно. Выделите от себя юриста, а не директора. Вашего юриста, не моего. Это хороший совет, я к этому я... прислушаюсь. Возьмите И, здесь раз, фирму, раз... выделите юриста. Юрист будет грамотно, профессионально. Он умеет читать закон, он умеет пользоваться законом. Лучше, чем фактически каждый из нас здесь сидит. А скажите еще, вот можно, если сегодня, допустим, зарегистрироваться, написать заявление на вас, допустим, не получится, допустим, Юлика со мной рядом нет, да, а вот он придет на среду. Так можно сделать? Пожалуйста. И он напишет, и вы включите понедельник ко мне подъедете. Ну, зачем, чтобы мы... Ну вы же знаете, человек, вы же понимаете, мы вам будем видеть. Если Андрей Сергеевич, если Валентин Петрович, главка работает. Пять дней в неделю, с девяти до шести, дадут телефоны, все есть на сайте на нашем, есть приглашение на эту рабочую руку. Ну, тут не Давай, наверное, понимаете, опыт законного творчества в нашей организации есть. По опыту, ну, действительно, наука доказала. Так, так 20, ну, наука говорит вообще 12 человек. 20 – это тогда еще что-то, да, эти 20 человек договорятся. Здесь все друг друга знают. Я вас очень поп -поп -поп попрошу, все какое-то какое то отношение к какой-то общественной организации имеют. Делегируйте, вот, вот не 57 всем пер пер перевозчикам. Вот, реально знаете, Марину, делегируйте Марине. Доверяйте, Зам, доверяете, человеку. Доверяете, знаете, знаете, знаете. Дайте. Пожалуйста, потому что, потому что реально, если больше 20 <как> лет, то очень, ну, больше, чем десятилетний опыт, то я вам утверждаю. Нереально договориться об. Все а, здесь а, не а, пошел, не да. Все, Вопрос, спасибо. Несколько вопросов, если можно. Первое. Я, насколько я понимаю, на сегодняшний день стоит несколько вопросов на повестке дня, скажем, рабочей группы, правильно? А? Два. Мы только сегодня услышали, надо время обработать их. Вы это, сказали, первое. это первое. Второе. А может ли мы, допустим, если заявление, да, в рабочую группу мы вошли, кто-то вошел, допустим, я вот руководитель, хозяин предприятия. я вошел в рабочую группу, а предлагать какие-то еще вопросы? Или это Пожалуйста, ошибка? это вы есть рабочая группа. И третий вопрос есть, еще один. Допустим, как говорит Василий Иванович, там или вы. Допустим, да, действительно, там представители, там один представитель 10 компаний, 5, 7, 20 или 100 компаний. Если здесь будет происходить голосование, как оно будет выглядеть? Если я представляю 150 компаний, здесь а мы за... на одну, это мы... а будет учитываться Движа. или нет? Мы не занимаемся здесь сотворением законов 30, мы еще раз расставим Движа. точки вот. на линии. Я выбачаю, 30, вот я на телевашину не дал задать слово, давайте все сразумеем. Законопроект ініціювало Міністерство інфраструктури України, займається цим рік. Громадська рада при КМДА, перевізники, влада ініціювали створення робочої групи, бо законопроект передбачає передачу повноважень уругування таксомоторних перевезень органам місцевої влади. Місцева влада Києва, місцева влада Севастополя, Донецька, маленьких міст будуть це наводити. Того вперед, Київська влада говорить привізникам, давайте підготуємося. Давайте дамо свої думки, поки розробляється закон. Просто пропозиції. Я розумію. Якщо ви, ви хочете, дивіться, у вас є два путі. Якщо даделя таксиста, дослухайте не мене, не будь ласка, ласка. я ж вас не перебивав, Підіть, у вас є два путі. Можете подати свою пропозицію в цю робочу групу. Ми її також передамо Мінінфраструктури. Напряму можете передати Міністерству інфраструктури, сайт, письмо, Борис так далі. Міністерство інфраструктури врахує, не врахує, ми не знаємо це їхня справа. Вони будуть погоджуватися цей закон з цими міністерствами, Міністерством юстиції, видадуть на комісію Верховної <кхи> Ради по транспорту. <кхи> Вони переснули. І потім депутати, яких ми обрали, будуть голосувати. Ні, <кхи> <кхи> я, не я не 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 так думаю, це такі питання, <кхи> я, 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 не я, думаю, я що ви їх не розумієте. Я спеціально роз'яснив <кхи> все. Я Ви думаєте, що тут пишуть закони якісь моменти? Андрій Сергійович, емоції. Оставьте, пожалуйста. Зараз жалко часто. Я питаюся відповідати на вопрос. Еще раз, вы депутаты, мы не принимаем здесь каких-либо решений. Это первое, что вы должны понять. Это рабочая группа, не первая решения. она сделана для того, чтобы потом, когда нужно будет выходить на сессию, это принимается равно депутаты городского совета по городу и так далее. После, после принятия закона. После, естественно, принятия закона. Чтобы мы дали предложение. Поэтому что значит голосовать? Если вы имеете в виду, а у меня тысяча машин, поэтому у меня тысяча, ну, условно, я имею в виду ответ, у меня тысяча голосов, то я могу действовать по-другому. Сколько у вас лицензионных карт? у него ну, все лицензированные машины. Меня... Подождите, вы меня поняли. Пожалуйста. Да. Да, я да. Не не так не это неправильно. А ведь все, потому что и те, и те, так сложился рынок. Ну, так пока действует закон тот, который есть, который дает это, Поэтому голосовать это так, такой вот. вопрос же в одном, чтобы потом... На нашей с вами работе, я говорю именно на нашей с вами работе, не спекулировали политику. Все, чтобы мы не превратили в цирк хорошее дело. Секунду. Я не об этом говорил, что голосовать, допустим, что-то. Я понимаю, Давай что, пошли, что пошли, же, я не пошли, не вы мне элементарные вещи рассказываете. Я все понимаю. Просто, допустим, допустим. И садимся обсуждаем. и обсуждаем. Сами ты ближайшие, потому не было потом голосовать, голосовать не будет Я просто о чем говорю. Чтобы не было разговоров, что потом я там говорил, за меня не сказали. Я об этом плане, чтобы оно было как-то более конструктивно. Я обучаюсь. Можно? Окей. Это собрание было час, мая, выдача. Это уже важно. Сейчас, семь дней. Я хочу, чтобы прошлое... Не было такого, что есть представитель компании там 20 ти а это начнется. А за меня не сказали, а я думал так. Чтобы конструктивно. Вы понимаете, о чем? Да, рассмотрите. Я вас очень Мы не пришли еще даже близко к воде. Давайте хотя бы к ней придем и потом будем говорить о какую мы мультиметрию. Да вынесем ее на общественное обсуждение, в конце концов. Ну, понятно. Да. А депутаты примут решение, для этого мы их избираем, депутаты. То есть так же, как закон. Министерство инфраструктуры подготовило закон, он проходит одно министерство, второе, а после этого проходит Минюс, после этого выходит на комитет по транспорту Верховной Рады, а после этого вносится обсессионный зал. И в каком виде окончательно мы его получим, мы здесь можем передраться все. Мы все равно не знаем. Вы это понимаете, надеюсь? Вот когда вы это поймете, с этого будет самое правильное начало. А дальше, вопросы, почему здесь присутствует э, представитель комиссии по транспорту и связи КМДА, депутатская комиссия? Именно для того, чтобы они изначально, чтобы он мог это все сегодня давать депутатам, чтобы они могли это анализировать уже сегодня. Ваше настроение, те идеи, которые, все равно в итоге голосовать будут депутаты. У меня одна, одно желание, чтобы мы не утопили себя опять. Еще раз, я с этого начал, к этому возвращаюсь, чтобы мы не утопили себя в политике. Потому что сегодня создание этого закона и создание этих правил это защита рынка. Это возможность вам, вот вы как руководитель хозяин транспортного предприятия, хорошо понимаете, что сегодня вы каждую машину покупаете, рискуете в 10 раз больше, чем если бы рисковали, когда рынок есть сложившийся, нормальный, который действует в каких-то определенных рамках. Это инвестиционная привлекательность рынка. Да, постепенная. Да не сразу. Об этом вообще речи быть не может. Сразу никто этого сделать не мог, не сможет и никогда бы не смог ни каких обстоятельств. Ну, какая бы сила у него ни не была. Но в ваших руках сегодня и ваш бизнес, и, в общем-то, ну, собственно говоря, благосостояние людей, которые вас кормят. Мы же все тут сейчас разговариваем, только забываем об одном. Там за рулем пчелки. Так и да которые вас всех форм, и думать вы должны о них. Но чем больше он защищен законами, чем больше по правилам он действует, тем умер. во многих вопросах. И вы прекрасно знаете, о чем я говорю, просто они это, ну, нет смысла нет, Мы все понимаем, о чем говорить. Чем более ты узаконен, тем более ты защищен на самом-то деле. И к этому государство идет в правовой своей части. Грушевый Макола Васильевич, Громадская Рада, при КМДА. Раз тут вже про паркування таксі, я хотів би, щоб врахували також в майбутньому і велодоріжки, які будуть проводити сто прибити. Я вас... Я вас... Я вас... Одна хвилина. Друге питання. Друге питання. Я, як громадянин, який користуюсь таксі, я ніколи не сідаю в машину, яка ну, він когітає. Тому що я знаю, якщо я в таксі залишу ну, свою барсетку, у мене те працював 40 років в таксі, мені завжди вернуть. Таксісти весь її скряту. Ну, правильно розумієте? Тому я, я за це. І мене завжди напрягали такі моменти, коли я сідаю в таксі з грібюшком, я сів, раз сняли і поїхав. Тому я, я за це підтримую. Ця робоча група займається життям таксі по поводу вілодорожі. У нас есть обсуждение с громадской рады, вот, пожалуйста, в любой рабочий день, Андрей Владимирович, подойдите, он с вами это обсудит, этим занимаемся и сейчас. Давайте, ну, мы не будем дать одно, это первое. Когда будет закон, врахов, и еще в одну вещь, я любое предложение, которое мы делаем конкретно, мы делаем в письменном. В письменном, в письменном, мы это чтобы не затримывать вас. Я не буду вносить на эту рабочую группу велодорожку. Я вас. Нет, в рабочую группу вы не внесете. Здесь да, пришли люди, но, но не все. Сложно. Можно как-то освещать то, что происходит в рабочей группе? Мы договоримся таким освещать. образом. После того, да. что мы делаем теперь, это мы тоже обсудили в раз. После каждого заседания рабочей группы, один-два дня нам на, чисто технически, мы постараемся засунуть, делаем протокол. Всем, кто присутствовал, его по электронке рассылаем. А вообще всем? Вы не слышите меня. Рассылаю, мы, я, давайте я просажу двух людей, которые будут заниматься отправкой только держать. Я рассылаю по электронке всем, кто присутствовал на рабочих Они подтверждают, что мы ничего не напутали. Понятно, да, Все водовозы, что? Все подвозок, который что-то придумал, писал то то, что не очень В течение вот мы один день на подготовку, один день на ответную реакцию всех. Формулировку может чуть изменить, без сути. И в этот же день на сайте главного управления этот протокол будет выложен. Официально для всех. Зашли, посмотрели, 100 тысяч, 200 тысяч. Не играет роли, сколько захотел, столько по -своему. Параллельно, я думаю, что нам не расскажет Василий Иванович, выкладывает точно так же на сайте одной громадской организации, Саулюс другой, Андрей Сергеевич по Громадской раде. Еще и есть... Мининфраструктуру мы можем передавать, они с удовольствием нам помогают. Да, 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 они... да, Информация да, открытая да. по темам. Теперь, пожалуйста, давайте таким образом. Все, кто там у нас были, так как мы готовились, мы так и действуем. Людей отпускаем, тех, кто уже... Да? Я понимаю, что мы над вами, этой рабочей группой, практически издеваются, Мы у вас два раза в неделю по полдня. Дайте ну, пассажиру, два вопроса задать всем. Два вопроса, можно? Давайте, ну давайте. Я к Василию Ивановичу хочу обратиться. обратиться. Василий Иванович, я вы мне объясните, не как не объясните, пассажиру, как не как не меня, не моих детей, пассажир, внуков, не объясните, не кто, не кто выпускает таксиста на линию, который встает, в постели протирает глаза и выезжает на линию. Его воочи никто не видит. Товарищи, я еду в больницу 8 января, Шаримова, приезжает водитель, я открываю машину, я вам клянусь своим последним здоровьем, я вывольный человек, я не села в него. И я не хотела позвонить в службу 649, 6, там, где я заказала, потому что я не хотела его лишить куска хлеба. Я знаю, как сегодня нуждаются все. Понимаете? И теперь, кто проходит медицинское? Скажите, вот вы представились, громко сказано, директора, там все на свете титулованные. Расскажите, у кого есть медслужба? Не а можно надо. я Я поняла, что у вас. Надо, не надо? Не, не надо? надо не можно да, ответить? Да. Да, да, да. Я очень быстро, и все. Да, Василий Иванович. Да, я подружу. и все, я ушла, я не буду вас задерживать. Давайте, вот я вам скажу, кто, вы, кто вы выпускает? никто. То есть этой нормы в действующем законодательстве нет. Никто и не должен выпускать по действующему законодательству. Понимаем, то, что вы говорите, касается нас и со стороны клиента. Клиент всегда, всегда, всегда прав, понимая, что так оно быть не может не год назад, а два года назад. Два года назад был вынесен первый вариант за, за закона. И два года назад мы работаем над этим законом. Хочу верить, что после принятия нового закона таких ситуаций, которые вы говорите, не будет. То есть мы на улице получим ответственного таксиста мы получим ответственную информационную диспетчерскую службу. Надеюсь, что так он... Товарищи, поймите, я такая не одна. Вы верите? Я такая не одна. Под забором остались таксисты, которые проработали 10 лет, осталось до пенсии. Я вам приведу их, не так, как вывели вы ребят на митинг. Я приведу законных таксистов, они остались им 10 лет. Дайте рабочее место. Он знает, как работать, он знает, как выезжать, он знает, как машину держать в порядке. Он знает, что такое выпускает механик на линию, он знает, что такое медслужбу а пройти. Что? Им работу. Нет а он, они таксисты, как мой муж покойный говорил в законе, на а вашей, на вашей... Я ли, так... вот, я вот, почему-то я, не не почему я, я, не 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 я не профессионал, я, я перед этим человеком преклоняюсь, я я хотя я работаю. далеко от этого всего, понимаете? Я водитель, поход медико-механика, единственная в городе. Стоп! Девушка, вы... Стоп! стоп все. Я вас все. Я вам большое вы... спасибо, вас... что меня пустили. Трудно пустили. Абсолютно понят. к вам. Абсолютно понятный вопрос. По-моему, более чем понятный. И ответ. я буду добиваться, я буду дальше писать, звонить. Но будет так, как хотят люди. Не таксисты, а люди. Все, спасибо большое. Все, извините, да. пожалуйста. Да. До свидания. Нет. У меня есть одно предложение. Можно? Да, хорошо. Я сняюсь. Я водитель такси. Я уже абсолютно все понял. Если честно, человек так хорошо объяснил, большое вам спасибо. Я достаточно подкованный, грамотный человек. Можете поверить. У меня и два высших... Больших... Но это не имеет роли. Хоть я и не директор такси. У меня просьба. Не задерживать рабочую группу. Определитесь составом. Давайте не мучить людей и спокойно рассетить. Значит, давайте. Давайте. давайте таким образом. Мы так, как и договорились. Давайте для тех, кто там общественные организации, они категорически настаивают, что они сами там и так далее, что если остальные в них, сейчас прямо можете написать заявление. Нет, принесите его в понедельник, в среду, в три часа дня. Максимально оптимальным составом, так как просил Василий Иванович, между собой пока проконсультируйтесь. Мы вас ждем для уже детального, с конкретными <coughs> предложениями. Если кто-то пришел просто послушать, тогда он сидит и слушает. Если у него были предложения, а он решил, а может кто-то их за меня вынесет, вот ну, тогда за него кто-то другой парень не поработал. Да, извиняюсь, сейчас. Я Нет. хотела просто сказать, что может быть не в среду, а во вторник, потому что закон в Минэкономике, в принципе, он уже будет во вторник в среду подписан. И перед подачей в Минюст мы успеем что-то внести. Пожалуйста, я бы вот хотела вам... Давайте во вторник. Во вторник. Министерство это может быть. У меня предложение есть. Мы же не но есть сделаем. Мы каждому же попросим. Я понимал, что вы мы ну, это все, если оно наложится одно на другое, оно само собой падет. Давайте сделаем это один раз и уже в конце концов дадим Министерству инфраструктуры ну, двигаться дальше. Да, вторник годится. Кризис, да. То же да, самое да. время, давайте не, не менять время. Вы не писать, в я просто в среду напишем заявление на ваше имя. То есть, Ба, а что во вторник. В в 3 часа дня. Да, Значит так, мы договорились, а... следующее а, заседание во вторник, в авторит. 3 часа дня. Я вас очень прошу, по 10 человек из компании не приходите, там всем будет легче дышать и просто работать. Мне не жалко, ни для кого места, но у меня помещение <с> большего размера, чем это нет. Пока. Слава Богу, не все нормально. Без пока. пока что